бывший поселок Каргуба. Куда ему вздумалось? Да, и за ним есть еще деревня была Пески, да, пап? Или что там, рабочий поселок? Рабочий поселок или что? Да. Вот туда Так. поедем. Сейчас мы выезжаем из поселка-деревни Андозеро. Хоть нашему папе не нравится, что я говорю деревня. Красиво. Но все же поворачиваем на Костомукшата. Мы поворачиваем на Каргубу. На Ёлму. Ой, солнышко как светит. И по этой дороге можно приехать. По этой дороге можно приехать в сторону Петрозаводска. Складаны, да, пап? Да? Это там и... Куда она выходит, эта дорога? Она вот такая будет, там дорога дальше. Хуже она не будет, вот такая. Городский водитель вылезнул. Смотришь. Солнце как-то светит. Ладно. Здорово, мых. Такой в царапках весь. Пошли смотреть родник. Туристы такие вылезли. Корней, в лес не ходи.
Она весной по осени, когда лес возили, мы на мотоциклах здесь катались. Едешь, аж глушители в воде вклинили. Я помню, как ты меня учил, на Тольятти учил. Приезжайте своей колеей. Ух ты, какая изморозь на дороге. Проезжаем болотце, но оно такое сейчас беленькое, Как как озеро, да? озеро, да. Очень красиво. Дорожку снеги стоит, как раз. Дорожка. Сейчас будем поворачивать на Харбинку. Сейчас смотрите, это будет. Если вам в Медвежьегорск, то вам туда. Мне в Медвежьегорск остановите, я выйду. А мы поедем вот туда. Вот мы здесь машину останавливаем. Ух, там ходит медвежонок. Кто? Такой серый, типа, блин, я не знаю, Кополухи или чего там. Вон там. прям. Ну-ка покажи. Ну дай назад. Да, не медведь, не медведь. Не, личина, личина. Ну, смотрите, она слева, она сейчас будет. Вон, пап, смотри. Вон она. Коппола. Купола. А, все полетело. Коппола, все полетело. Смотри, какая дорога летит. Такая большая, да? Глухарь, сам глухарь. Вот когда после дождя здесь такие лужи, блин. Аж ух. Так. Типа так. Опа. Вот в это болото вообще. А по периметру вот этого всего поляны малинники с медведями. И со змеями. Раньше здесь росла